хрен нахуй там, вот, наверное. Нормальный вроде, хуй с ним нахуй, спрыгнет. Проехал. Ой, как на него туда попасть, есть там? Ой, там... Поворот проехали. Да, блядь, а видишь? Ну как-то нам развернуться вот здесь надо. Взад сдай. Да потом сплошная, видишь, полоса, мы там не переедем, это надо хуй знает куда-то ехать. Через два можно заехать или нет? Хуй делать. В принципе, можно она так она сама проехала, сзади она у нас. Она или не она, непонятно нахуй. Сейчас заедет нахуй, и она там, какая из них? Хуй его знает. Да, она вроде бы. Да хрен его знает, а тут там односторонняя она движение. Ладно, рискнем. Или да, это то же самое, вот видишь? Все, правильно. Под мост. Вот там мост. А там вокзал проезжать надо или, блядь, Ленин? Стоп. На вокзале остановимся, включим навигатор, посмотрим. Там поворачивать надо будет направо. Где это?